Катерина Пегова, психолог, лікар, розпочне сьогодні ранок разом із нами. Добрий утра. Доброго ранку, і ми сьогодні з вами спілкуємося про езотерику. Хотілося б дізнатися, що саме сховане від стороннього ока і кому хто може це побачити, що там сховано і що воно таке взагалі. Очень інтересне випробування, спасибо. Многі путають к сожалению названня ну определення езотеріки. Говорять, що це щось... то. такое популярное, что не поддается науке и что не изучается. К счастью или к сожалению, не знаю, это изучается. И внутренние ощущения не всегда чем-то подтверждаются. Подтверждаются либо какими-то аппаратами, ну, то есть можно подключить какой-то аппарат медицинский к мозгу и понять, читать его импульсы. И эти все импульсы можно как-то трансформировать в нашу жизнь, то есть называть это чувствованием или еще как-нибудь. Вот как раз по науке, если говорить о научных каких-то новшествах, то э, в, моз в разделе, ну вот в мозгу, в нашем в мозге человеческом есть одна доля, которая отвечает именно за интуицию. Ну, как, как, как сказали ученые, это как раз надгладничная область. Но э, многие называют интуицией еще и... Совокупность, то есть симбиоз опыта. Например, следователь, получая какое-то определенное образование и имеющий опыт в своей профессии, уже может без проблем определить, кто виновен, почему происходит ситуация. То есть некоторые обыватели назовут это интуицией. Но, к сожалению или к счастью, опять же, это не так, потому что у него очень большой багаж сформирован за жизнь. Например, 20 лет работы в профессии уже позволяет что-то понимать больше, чем обычный взгляд на вещи. То же самое и в шахматах. Человек опытный уже больше сможет понять и по-другому видит саму игру. Вот некоторые называют это интуицией. То есть слово интуиция на самом деле включает в себя дуже большую сукупность разных складовых. Ну, вот получается так, что это очень путанное название. Кто-то называет это именно в эзотерике, это называется получением информации свыше то есть через канал Божественный мы получаем какую-то информацию. То есть это никак с опытом не свяжется. То есть, например, если женщина беременная, и она знает, что у нее будет или мальчик, или девочка, там, или двойня, без каких-либо сомнений. А откуда опыт? Ну, она же не беременеет сто раз, чтобы понять по форме живота или еще как-то по-другому. то есть опыт тут уже не привлечешь. некоторые называют интуиции именно совокупность опыта. Поэтому я не называю словом интуиция, ну вот не пытаюсь не употреблять его, потому что непонятно, о чем тогда говорить: об опыте или о сверх каком-то чувствовании. Например, переходя через дорогу, я могу, несмотря на дорогу, понять, там, с какой стороны идет машина. Ну, к примеру. Или чтобы развить интуицию, я могу взять карты игральные или карточки любые и наугад э, доставать по одной, говоря, что там под ней, ну, то есть скрыто, что в ней. То есть можно вот таким образом развивать. Я это называю чувствованием то есть не интуиция, а чувствование, чтобы понять, что у меня внутри сейчас происходит, важно учиться. Учиться, ну то есть опять же опыт мы немножечко да, так привлекаем, но опыт в чем? В различии, в развлечении, то есть в понимании, где я что чувствую. И вот из этого формируется уже интуиция, так скажем. То есть так это в принципе, доступно каждому, так? Я да. этим заниматься, Ну, тогда расскажите, как развивать в себе интуицию, есть ли какие-то практики, методы? Тут да что можно есть. и в какое-то время я училась еще в школе думаю как же мне это все развить потому что хочется же знать хочется знать что-то наперед хочется как-то чувствовать себя и а, я начинала с вот как раз с карт я выбирала колоду брала колоду делила ее на черные и белые на черные и красные и доставала по одной и пыталась предугадать наверное так скажу какая будет какой цвет будет карты Потом я занималась, брала карточки, рисовала три или четыре карточки, на них рисовала фигуры. Круг, треугольник, э, ромб, ну то есть или просто пустую оставляла карточку и так тащила. Доставала и угадывала. Потом э, у нас была очень интересная игра с друзьями. Садились в круг, клали перед собой три предмета, ну каких-то очень разных, например, ручку, шарик. И квадрат, к примеру, или часы какие-то, ну, то, что было вот под рукой. И закрытыми глазами пыталась понять, что мне друзья положили передо мной. И очень часто это совпадало с реальностью, к счастью. И очень многих это получается. Но со временем, через например, 15 минут игры, немножечко путается уже сознание, и теряешься в догадках. Но если уже... часто это практиковать, то действительно в середине себя можно открыть да. якісь... какие-то да, чувства. Да, и это очень хороший и хорошая игра, можно играть с этим в эту игру с детьми, например. Дети очень любят всякие игры, да и взрослые тоже любят. И можно благодаря вот таким манипуляциям несложным развивать у себя это чувство. Но очень важно не путать его с умом, потому что вот, не, не слушание себя, то есть не невнимание к себе, к своей душе, к чувствам может увести совсем другую сторону. Это чревато потерей, например, счастья. То есть человек, идя по жизни, слушая только ум, только его руководствуясь какими-то материальными благами или какими-то своими амбициями, которые идут именно от ума, можно уйти в другую сторону, к сожалению, потерять радость жизни, потерять ощущение себя в пространстве как творца, как ну как человека самодостаточного и целостного, поэтому. Але Важна ж сьогодні приділяти. от власно в такому побуті, в швидкому темпі, ритмі життя, дуже складно себе загубити. І як зрозуміти, що ти прислуховуєшся саме до внутрішнього, не плутаючи це із розуму? Дуже легко себе потеряти, дійсно в нашій суеті, в житті, тим більше зараз з ситуацією в, в страні? сложнее становится слушать себя. Поэтому, когда, э, во-первых, для начала важно определить, в каком состоянии я нахожусь сейчас. Например, я иду на работу, и что у меня внутри? Я в суете. То есть я думаю о работе, пытаюсь там какие-то проблемы решить или еще что-то. Или в семье какие-то проблемы. То есть, идя на, идя на работу, я не здесь и сейчас, а в каких-то своих проблемах. Вот это первый знак, первый сигнал о том, что я где-то теряю себя уже. Поэтому, прислушиваясь к себе каждый день, каждый час, или у кого как получается, каждую минуту, я должна понять, что у меня внутри. И вот это и будет как раз первым навыком, первым опытом понимания себя, развития интуиции в том числе. Чи може хтось в цьому допомогти? Если якщо дійсно складається враження, ніби сам себе не відчуваєш і не можеш знайти. Чи може хтось зовні підказати і якось скарувати тебе в тому правильному напрямку? Конечно, є есть... Психологи, те же психотерапевты, которые могут помочь. Но если нет такого специалиста под рукой, так скажем, или а, не хочется идти к ним по каким-то своим причинам, можно взять соседа или того, с кем живем, родственника близкого, или подругу, и попросить, чтобы они потренировали этот навык. То есть, например, а, человек закрывает глаза и прислушивается к себе. Если начинаются какие-то э, потусторонние, так скажем, мысли, ну, то есть уход от себя в какие-то проблемы, э, человек может, например, соседней напоминать каждую там, минуту, слушая себя. То есть это как такой будильничек, живой только. И напоминания действительно работают. Когда я работаю сама с собой, в психотерапии когда занимаюсь, то действительно очень часто уходят мысли не в ту сторону нет никого, кто сможет меня обратно в себя погрузить, и мысли уходят. Поэтому важно, да, чтобы кто-то напоминал рядом, возвращая, возвращаясь к себе. Чи это может очень Тему допомогать и какие-то методы, скажем, метафоричные карты, часом, используются mm -hmm. для для этого. Неважно, да, что можно все что угодно использовать. Даже, например, щелка семечки дома можно погружаться в себя. Это очень хорошая медитация, на самом деле. Медитация это погружение в себя я называю этим термином. И э, находясь вот в каком-то процессе механическом или уборка, та же мытье посуды, чтобы это как-то в быт привести, не говорить только о каких-то интернет-терминах или о какой-то книжной информации, то есть как это в быт все перенести, мою посуду, я, например, могу слушать себя, если я общаюсь с человеком, я слушаю себя, что я чувствую в отношении его, к примеру, или идя по улице, опять же, я могу чувствовать, что происходит вокруг, вокруг меня в пространстве, но опять же, это навык, который развивается со временем, и сначала можно его спутать с внутренним ощущением, например, волнения, когда я поссорилась с кем-то дома, или у меня какие-то неприятные там внутри ощущения по поводу каких-то событий жизненных, я могу перепутать интуицию с моим внутренним ощущением, например, постстрессовым, или как-то еще. То есть если с опытом начинать различать, стараться различать эти состояния, то можно четко понять, что ага, это я после стресса нервничаю, это я волнуюсь, потому что там любимый человек поздно где-то дома не пришел домой, после гуляния, к примеру, или это действительно у меня чувство, что стоит уже звонить в органы, например, разыскивать человека. То есть три состояния, их можно различать, но они приходят с опытом. Но есть такие состояния, которые никак с опытом не приходят. То есть, опять же, это, это чувствование беременной женщины, что у меня ребенок вот такого-то пола, или еще какие-то сверх послание от Вселенной, от души, от Бога, кто как называет. Вот это уже развивается э, слушанием себя много лет со временем, то есть я открываю свой канал божественный и слушаю себя уже без каких-то помех, без умственных помех, без еще каких-то помех. Но у некоторых людей это развито самого рождения. Это может быть из прошлых жизней память осталась, может быть родители как-то генетически способствовали, то есть у родителей какие-то способности открытые передались ребенку. То есть очень много вариантов, но главное с чего-то начать, с одного хотя бы, и процесс пойдет дальше. Вы особисто, сколько занимаетесь психологией, эзотерикой? Чи чувствуете, что уже смогли найти себя? Я ищу себя, и это происходит каждый день, каждую минуту, если я слушаю себя. Занимаюсь я лет 14 уже познанием себя, то есть еще в школе начала читать информацию. Первая книжка моя это была «Карма» книжка о карме, а потом уже пошли и эзотерические, и психологические книги профессиональные, потом вот образование психологическое. То есть у меня этот процесс не останавливается. Каждый день происходит что-то новое для меня, какие-то открытия, какие-то инсайты, озарения и все остальное. Главное — желать этого, так скажем, желать понять, познать себя, и расслабляться, потому что в расслабленном состоянии чаще всего приходит вот это же самое озарение, о чем я и говорю. Если человек расслаблен без суеты умственной и слушает себя, то есть просто погрузиться в какой-то центр, найти у себя центр, и погрузиться туда, в это ощущение, то это будет как раз очень хорошим стимулом для развития. А чи можно, власне, ось це самовідчуття та самопізнання сплутати із Да, конечно, вот об этом я и говорю. я говорю. И как это это так само только с опытом приходят. А, опять же, волнение по поводу, а, например, каких-то событий внутренних или в стране, или еще каких-то там стрессов на работе, все равно мы реагируем на эти события внутренне как-то. Если я с кем-то поссорилась, я все равно буду внутри себя чувствовать не очень комфортно. И расслабляясь, я понимаю, это у меня от ума стресс, либо это действительно что-то у меня внутри мне что-то хочет сказать моя душа или мое тело о том, что что-то пора сделать. Например, я очень нервничаю по поводу ссоры с человеком, и у меня внутри какое-то ощущение не очень комфортное. Что я делаю? Я расслабляюсь, то есть я дышу животом. Животом дыхание очень хорошо помогает расслабиться. И включаю, например, какую-то музыку, если я не могу просто без каких-то сторонних факторов расслабиться. Расслабляюсь, дышу. И в этот момент ко мне приходит информация или ощущение о том, что это пустое, например, этот стресс, который произошел, эта ссора, она пустая, совершенно не стоит моего внимания и переживания. И в этот момент я понимаю, это я или это мой ум меня начинает как-то там раздражать. Поэтому с опытом это все приходит, у кого как. По-разному, то є скористь у кожного своє розвиття, але якщо питатися і стремитися, этому, однозначно человек приведе к, к успіху в цьому плані. Дякую величезно, що завітали Катерині Пеговій, психологу, лікареві. Спасибо. Дякуємо за те, що трохи привідкрили завісу і таємницю. Обов'язково шукайте себе, як би складно це не було. А